Ребят, всем привет. Значит, появился стук, цок на 112-м двигателе Mercedes W211. В общем, этот звук появился не так давно, где-то месяц назад. Сначала он был тихо, еле слышен, там где-то вдалеке, так цок-цок-цок-цок. Сейчас этот цок-цок усилился. Мне посоветовали, значит, залить масло погуще. Вот. Сейчас будем заливать масло погуще. Сейчас я заведу, послушайте, как этот двигатель цокает. 112-й мотор. Вот. Вот такой звук. Звук идет, значит, мы его слушали в наушниках таких электронных с удочкой. Звук идет из головы. Отсюда, с этой стороны и с этой стороны. Вот. Попробую залить масло. Сейчас покажу, какое масло буду заливать. Будем смотреть, что с этого выйдет. Уйдет этот цок-цок-цок-цок или не уйдет этот звук. Вот. Купил еще вот такой фильтр масляный. Mercedes-Benz Original. Вот такая фирма. Ну ничего, вроде такой фильтр. И цена у него приемлемая, он как бы не сильно дорогой. Вот. Вот так он выглядит. Там с сеточкой. И получается вот уплотнительные резинки еще. Там картинка. То есть как правильно его устанавливать. Сейчас покажу масло. Какое будем заливать масло. Так. А масло, ребята, мы будем заливать вот 1060. 1060 112 мотор. Будем смотреть, как он работает. Made in Германия. Смотрите, а? Что творят? Made in Германия. Молодцы. Пишут. Ну, посмотрим, на самом деле, так это или не так. Посмотрим, какое качество у этого масла. Посмотрим, как будет работать двигатель после этого масла. 1060 112 мотор с объемом 2.6. Сейчас будем менять, будем смотреть. Мне очень интересно самому тоже. Этот звук, этот цок, этот тук-цок-цок-цок-цок, он меня уже достал. И с этим надо что-то делать. В мотор пока лезть неохота, скрывать его там, вот, разбирать. Попробую сейчас масло, значит. Ну, как бы по допуску он как бы вроде бы его можно заливать по допуску, но по вязкости, как бы вязкость это 1060, это намного гуще. Вот. Ну и пробег у меня уже где-то за 300 тысяч, это точно, двигателей. Если его еще не сматывали. Если его сматывали, то он там, наверное, тысяч, может быть, 500-600, может и больше. Ну, сейчас поменяем, посмотрим, что оно покажет. И при этом звуки, значит, стуки, цоканье
Машина себя прекрасно ведет. Она едет, все хорошо, тяга, мотор. Он хорошо едет. Он не тупит ничего. Отлично вообще, прекрасно. Единственное, вот этот звук. Ну, вот сейчас попробую масло поменять. Что из этого выйдет. Посмотрим. Слышал, как у меня мотор работает? Цик-цик-цик. Вот, короче. А, нету щупа? Нет, 112 же мотор. Без щупа. Там электронный щуп стоит. Нет, бензин. Просто он так работает, как дизель, да? Ну вот, цокает мотор, подстукивает. С головы звук идет. Сейчас, короче, хочу попробовать масло. Все, пошла. Черное масло жесткое. Скажи, пожалуйста, порядок приведешь. Заказал. Залили масло, уровень показывает 7,4. Вот. Что, звук не уходит, да? Жетелеп қалған мені, қоратын жылдар еді, мен үшін ең әдемі, өзіңсің жаным. Ай-ай-ай, чип-чип-чип, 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 Мария Магдалена, Мария Магдалена.